Мейджери вже завершується останній місяць весни. А чим він нам запам'ятався? По-перше, днем перемоги, а ще чарівним святом, днем матері. Хто може бути кращим у світі, ніж мама? Мати це наше життя, наша опора, наші сподівання. Вона наше щастя, а ми її радість. Саме тому кожного року. Ми відзначаємо День Матері в Україні. Це свято відносно молоде, а розпочалось його святкування у Великобританії під назвою Материнська Неділя. У цей день вітали усіх мам. Потім воно поширилося у США як День Єдності Матерів, а далі розійшлось по всьому світу. Так воно дійшло до України. Наразі це офіційне свято. На День матері прийнято дивувати своїх неньок сюрпризами, готувати їх улюблену страву, дарувати квіти чи цукерки. І навіть речі зроблені своїми власними руками. Наша знімальна група побувала на такому святі у гімназії номер 1 де була проведена виставка робіт, присвячена Дню Матері. thank mm -hmm. you Каждый класс гимназии подготовил яскраві концертные номеры. То присвячене головній темі це міцна родина. Вона повинна бути духовною, вона повинна бути міцною. А від цього і буде міцною наша українська держава. Ми сподіваємось на це. Сьогодні у нас праздник День і День Матері. Сьогодні всі класи будуть представляти свої номера, в яких будуть участвувати мами. День матери и день родины. Для меня это день, когда можно лишний раз собраться всей своей семьей, поблагодарить свою семью, что они рядом, что они всегда придут на помощь, сказать матери свое спасибо за то, что она нас родила, воспитывала. День семьи мы можем поздравить не только маму и бабушек, мы можем поздравить всю семью. Нету в мире такого праздника, на котором мы можем поздравить всю семью. Это тот праздник, который вся семья празднует вместе в одном доме. Мать это на одну, на одну жизнь, она дала тебе жизнь, родила тебя, она за тобой ухаживала. Она все время будет за тобой присматривать, даже когда ты вырастешь, и даже когда будет у тебя своя семья. тоже на этом празднике она будет смотреть какие это все будет за меня радоваться число для нас подтверждение того, что мы остаемся родителем. И наши дети любят нас и в этот день приходят поздравить, пожелать. И еще один повод для того, чтобы объединить семью, чтобы, потому что семья это очаг. Я очень люблю свою маму и советую другим детям очень ценить и любить их всегда. Свято Матери для меня это каждый день, потому что я свою маму очень люблю. Дуже багато много... Були помилок між нами, але я кожного дня, кожної хвилини пам'ятаю бажаю. Сім'я, родина це одиниця суспільства. Правильно колись говорили про Радянському Союзі, мені здається, найголовніше виховання дитини це саме в сім'ї. Тому родинні зв'язки повинні бути завжди міцними. І для кожної дитини мама найперший друг, як і для мене теж. прижаться к маме, поцеловать ее в щечку, а еще подарить ей цветы. Да. Школярів травень є не лише прекрасною згадкою про празнощі, а й величезним святом свободи. Саме у цьому місяці лунає такий довгоочікуваний останній дзвоник. Першачки вперше відпочинуть на літніх канікулах. А ось для одинадцятикласників вони назавжди попрощаються з дитинством та підуть у доросле життя. Та в будь-якому випадку останні дні у школі запам'ятаються кожному. Цікаво дізнатись. Відчувають учні на навчального року. Интересный вопрос. Конец учебного года, прежде всего, для меня это годовые контрольные работы, это последние дни учебы. Это когда издаешь учебники, и все, радость, уже думаешь, что ты будешь делать на каникулах, куда и пойдешь, с кем гулять будешь. Для меня это, конечно же, еще расставание с моими любимыми друзьями, с которыми я могла поиграть, и я очень полюбила школу и гимназию. Это контрольные, это ну, усталость некоторая, потому что постоянно нужно готовиться к чему-то, постоянно что-то делать, что-то улучшать какие-то оценки, что-то пересдавать, что-то там доздавать, какие-то приносить работы и, и все такое. Это, ну, не Такая очень сильная радость и не такое уж и сильная печали во всем есть плюсы и минусы. Плюс в том, что нас каникулы, лето, море. А минус, что расстаешься с одноклассниками, с друзьями в классе. А есть плюс, что ты все лето отдыхаешь. А минус, что ты расстаешься с учителями. Наконец-таки тот момент отдыха, когда можно прийти домой и не думать о том, что ты будешь делать уроки, и надо еще много чего выучить. Просто пришел домой и делаешь все, что хочешь. И это, это... наконец-то, можно отдохнуть, потому что я, я не очень люблю уроки. день мне очень хочется перейти во второй класс я такая рада сегодня долгожданный день я буду спать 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 Счастье, отдых можно спокойно расслабиться отдохнуть вот и иногда, иногда даже есть немножко грусти потому что не хочется забывать школу В моем классе это, наверное, ура! Наконец-то школа закончилась, все, свобода, каникулы. А, ну, как бы для меня все-таки это тоже чуть-чуть маленький отдых, но я люблю учиться, и я как бы хотела, чтобы школа была частью моей жизни такой очень хорошая. И ну для меня как бы это даже грустно. Не видеть своих одноклассников, не смеяться на тех же уроках, не узнавать что-то новое. И ну, школа это жизнь маленькая. Очень для меня тяжелый период, потому что мне надо написать буквально все контрольные работы. Мало того, мне надо написать их очень хорошо, если я хочу получить свою золотую медаль, которая будет очень полезна в моем будущем. Для меня это большой Большое, ну как, несчастье, мне очень... Э, ну, я не очень хочу прощаться с школой, потому что мне она очень нравится. Радость. Потому что не надо ходить в школу вообще. Школа всегда напрягает. В конце учебного года. Я так измучен, что засыпаю прям на контрольных. Это, это тяжело и трудно сейчас очень сильно расставаться со школой мы будем очень скучать но ну, как говорится каждый конец это всегда начало чего-то нового и мы уже с нетерпением ждем это новое для меня на самом деле это долгожданное событие но в то же время очень грустное потому что все-таки недавно ко мне пришло сознание того что детство заканчивается скорее не окончание а завершение, завершение определенного этапа в жизни довольно серьезного и переход на новый уровень. С одной стороны это облегчение, а с другой стороны это страх. Страх перед тем, что я не знаю, что будет дальше. Обращение с учителями, которые всегда старались нас поддержать, повышать нам наши знания, хотя мы этого не хотим. И только к концу 11 класса понимаешь, для чего все это они делали. Ну и само собой, конец 11 класса это вступление в... В... в взрослую жизнь. Это самое главное. Я заканчиваю в этом году школу и уже не будет таких летних каникулов, которые были до этого. Это не будет поездок на море, это скорее всего будет поступление в новые вузы, поездки в другие города и поиск себя где-то. Это большие перемены в моей жизни. Это новый шаг в взрослую жизнь. Это, скорее всего, переезд, потому что хочется оторваться от семейного гнезда. И строить что-то новое как-то так. завершения навчального року, чекают и вчители. И, как выявилося, они чекают его не меньше, чем дети. А что для них завершение навчального року? Для меня всегда и радостный, и печальный такой момент. Вот Нельзя сказать, что он однозначный. У меня не получается однозначно сказать, что это именно так. Слез не можешь сдержать, когда звонит последний звонок. Хотя в школе работаю уже очень давно, 20 лет, и каждый раз я плачу вместе с выпускниками, вместе с их родителями, потому что это очень большой промежуток в их жизни. Это будет расставание с детками на лето, на три месяца. Скучать с ними буду. Но все равно надеюсь, что они все придут ко мне 1 сентября. Окончание напряженной работы за год и подготовка к следующему учебному году. Потому що для нас це важливіше всього. Закінчується школа, тож саме час збиратися на відпочинок. Незважаючи на свій вік, діти теж мають плани на літні канікули. И какие они? Давайте познакомимся. Этим летом я буду готовиться к поступлению в ВУЗ и мне нужны, э, нужно потянуть многие предметы и, скорее всего, этим летом я буду не гулять, а заниматься. Я жду, когда же это все это закончится и я смогу спокойно себе отдохнуть на море, полежать, подыхать. поехать на море и покататься на велосипеде поехать к бабушке, купить хомяка. Больше времени я, наверное, буду проводить дома со своим кроликом. Мне кажется, с животными лучше проводить время, чем с людьми. Это лето надо провести максимально энергично, максимально для меня с пользой, с удовольствием. Мне бабушке село поеду. Там у нее животных полно. И кроликов, и коров куда-то улететь далеко, а потом приехать обратно. Я собираюсь в начале июня с 1 по 8 уезжаю в Коблево на сборы с нашим тренером. А потом хочу просто провести время с подружками, родителями, в и с бабушками. Я даже не знаю. Просто сейчас у меня есть двоюродный маленький братик, которому год и четыре. И чаще всего сижу с ним я он очень энергичный такой парень такой вырастет и встает мужчиной и за ним надо, нужен глаз да глаз как говорят и тетя сейчас у меня беременна второй уже раз и ждет еще одного ребенка поэтому назарчик будет все лето наверное на мне вот мои планы первое место это естественно сдать ЗНО это, конечно, в первом месте еще я если успею, то это отдохнуть. А в основе это в принципе работа, работа, еще раз работа. Ведь учеба сейчас не дешевая, а за счет родителей жить, ну, как не очень. Прежде всего нужно сдать экзамены, но в то же время хотелось бы немножко отдохнуть и поехать куда-нибудь на море. А потом мне предстоит еще прямально комиссия вместе месте Киеве, куда мне даже нужно ехать и сдавать там экзамены. Насладиться жизнью скажем так, остатками юности. Полностью первая половина лета у меня это же экзамены, это очень серьезный э, такой mm. период, когда нужно подготовиться, собраться с мыслями и сдать, чтобы поступить в университет. Вот. А остальное буду отдыхать. Там загорать, купаться. В первую очередь это экзамены, это ЗНО это надо готовиться, и это очень серьезно. А все остальное время это уже отдых перед новым трудовым годом. Наши вчители, мов работящие в навтомно працювали целый рік, вкладаючи усю силу и знания в детей. Самы тому они заслуживают на починок А какие у них планы на лето? Летом, конечно же, июнь месяц еще, к сожалению, рабочий у нас месяц, но в июле э, мы обязательно поедем отдыхать. Ну, в этом году, конечно, собираемся поехать немножко в другом направлении, в город Скадовск, вот, на отдых, ну, а в августе месяце, конечно же, дача, собирать урожай, да, проводить время с семьей, с бабушками, с дедушками, наверное, на море куда-нибудь поехать отдохнуть и вообще просто выспаться. Планирую съездить на море, съездить к родителям в деревню, ну, на и все, и потом вернуться на работу. Маловато, наверное, мы отдыхаем. Все-таки хотелось бы больше, но все-таки ну, планируем очень хорошо отдыхать, чтобы было силы для следующего года. Ось и все, школьные парты пустеют, У коридорах стоят тихо и просторо. Школа, как и все мы, готовится до летних каникул. Очень сроднилась з цим містом, з цими учителями, і я очень за всіма буду скучати. Дорогі мої друзі, я буду за вами очень сильно скучати. Літо чудова пора. І ми з радістю кажемо Здрастуй, Літо! А вам, любі глядачі! Я говорю до побачення! Завершилася остання в цьому навчальному році програма! A czy zobaczymy w lutku? Pokaże czas. Toż do nowych spotkań!